На фабрике «Сетка» сейчас тишина, производство стоит. Почти готовая продукция уже давно должна быть отправлена в Мурманск, но до сих пор лежит здесь. Нужно произвести отделочные работы, то есть затянуть узел. Узловое соединение было прочное, чтобы оно не перемещалось, для того, чтобы удержать улов, тот, который непосредственно должны рыбаки поймать. Сделать не можем этого, потому что у нас все отделочное оборудование, которое направлено на отделку этих сетиматериалов, работает на паре. Пар вырабатывается котельной. Котельная, которая обслуживает технологические нужды фабрики, вырабатывает еще тепло и горячую воду для жителей поселка. Неделю назад она встала. Поставщик прекратил подачу газа за долги. Хотя у «Сетки» никаких долгов нет. А вот у предприятия «Коммунальник», которое обслуживает дома решетихинцев, есть, причем немалые. Только вот поставщик газа выставляет счет не коммунальнику, а фабрике. Устав от этой ситуации, работники «Сетки» вышли на митинг. Мы вместе с вами выстояли в 90-е и в 2000-е годы. И нам было и сейчас нелегко. Мы нуждаемся именно сейчас в поддержке власти, а она против нас. Все происходящее немного напоминает начало 90-х с эмоциональными выступлениями и призывами отстоять фабрику. Сейчас большая часть работников находится в административных отпусках. Зарплату платить нечем. Володарская администрация приняла решение с 1 января 2011 года не оплачивать газ, не оповестив об этом ни нас. Ну, я не знаю, кого они там оповестили, но приняли скоропалительное решение не оплачивать газ. То есть вот эти вот 3 месяца, январь, февраль, март, половина апреля, коммунальник возложил свои долги газовые, не считая долгов за тепло, на акционерное общество «Сетку». Товарищи, в знак протеста действий властей я добровольно ушел с должности генерального директора фабрики. В МУП «Коммунальник», который на фабрике обвиняют во всех бедах, уверяют, за январь все оплатили. Деньги на платежи за следующие 2 месяца тоже есть. Но «Сетка» арестовала счет. У нас идет судебное разбирательство по прошлому отопительному сезону. Там сумма задолженности спорная. И они арестовали наш счет. Деньги на счету у нас лежат, но мы их отдать им не можем. В администрации поселка уверены, «Сетка» сама виновата в сложившейся ситуации. Пути выхода из этой ситуации, они в принципе четкие. Это последовательные действия от «Сетки», как производителя тепловой энергии, и единственной организации, которая закупает газ, которая может его закупить, поскольку газопоставляющая организация может заключить, говорили уже об этом неоднократно, может заключить договор только с той организацией, только с той стороной, у которой есть свидетельство на право собственности на котельную. Получается, что «Сетка» должна была заключить договор на поставку газа не только для своих нужд, но и для нужд поселка, а уже затем брать деньги с коммунальника за поставленное тепло и горячую воду. Но покупать газ для поселка здесь не хотят. Считают, что это должна делать администрация. С тарифами тоже получается полная чехарда. Возле «Сетки» на стенде вывешена информация о том, что коммунальник завышает тарифы, установленные фабрикой. У районной администрации другое мнение. С 1999 года между «Сеткой» и коммунальником заключен договор на поставку тепла. Причем рассчитываться они должны за поставленную гигакалорию, куда входит и газ, и электроэнергия, и все остальное, все, что необходимо. Этот тариф утверждает РСТ. Ни одного счета с этого времени за тепло, именно за гигакалорию, выставлено не было. Они откидывают из этого тарифа газ, платить кто хочешь, и выставляют счета за работу по выработке тепла из этого газа. Хотя этот тариф для них не утвержден и он незаконен. Разбирательство идет уже на уровне прокуратуры и областного правительства. Совещания проводятся постоянно, но результата все нет. Мы страдаем от отсутствия информации, кто все-таки виноват. Сегодня мы этого так и не получили. Поскольку вести переговоры не получается, местные власти уже готовы рассмотреть возможность строительства собственных котельных. На это, по их подсчетам, понадобится 60 миллионов рублей. Удастся ли таким образом решить проблему, станет ясно уже на следующей неделе.